Шахтером, вы в конце первого тайма выходили один на один и почему-то не забили пустые ворота почему а -а -а, ну смотри какой, какой был момент в, в пятого очень хорошо сблизился и бить я не мог потому что он находился рядом и если бы я ударил то я ударил бы в него я решил э -э, обыгрывать его обыгр пробросил мяч и когда я пробрасывал мяч, я увидел, что, ну, как мне показалось, что Кучер побежал в ворота. И я думал, если я ударю, ударю легко э, низом, то Кучер выбьет мяч. И я хотел поднять э, на высоту, да, вот, чтобы в, в, пробить где-то вот на таком уровне. Но в итоге ты видел, ты видел, как я пробил. Какой причиной была проигрыш шахтер А, зараз в последней игре? Да, так. Да, да. Я вважаю, що рівна гра і приграли до гола. Забили б ми, виграли б ми. Так забили вони. Можу їх поздравити. Андрій, на мою думку, ви два останні матчі з Шахтарем зіграли добре. Як ви думаєте, проблема вашого програшу була в команді, чи може ви щось неправильно робили? А, ну, я вважаю, що... первую игру мы сыграли плохо в Киеве, когда проиграли 1-0. Вот. Ну, и вторую игру 1-0. Но вторую игру лучше. Ну, конечно, раз если проиграли, значит, что-то что, -то, что -то сделали неправильно все. И тренерский штаб, и игроки. Так что всегда нужно садиться и разбираться, почему так произошло.